Привет, комьюнити! Большинство обзоров по этому терминалу это либо супер детальный обзор настроек и различных кнопок, либо охота за неэффективностями на различных неликвидах. Но я считаю, что супер красивое оформление и большинство функций, которые представлены в этом терминале, денег вам не заработают. Деньги зарабатывает только ваша торговая стратегия, психология, дисциплина и выдержка. В этом видео покажу, как я настраиваю терминал Metascal под свою торговлю от плотностей. Только практический сетап, никакой воды. Все быстро, четко и по делу. Если вы следите за моим каналом, то вот предыдущее видео, там как раз я показываю сделки от плотностей. Ну, то есть живая торговля, входы и сопровождение этих сделок. И вот после таких видео и стримов, когда мы торгуем на этом терминале, вы часто задаете вопросы, то есть пишите мне в личку и спрашиваете, как вот настроить этот терминал, то есть под мой сетап. И даже просите, чтобы я вам скинул свой конфиг. Для тех, кто все знает, все умеет, и он просто пришел за конфигом, ссылка будет в описании, он будет выложен в моем телеграм-канале. Я хочу сразу обозначить, для того, чтобы не смешивать темы, в этом видео не будет разбора сделок, он чисто про настройку сетапа, то есть про терминал. А применение этого сетапа есть в предыдущих видео на моем канале или на канале Винтрейдинга. Я в основном торгую фьючерсы Binance, потому что они более ликвидные, волатильные и, как правило, самостоятельные. Самостоятельные, потому что их споты торгуются где-то на неликвидных биржах Tier 3. Но и основной список, где фьючи и споты торгуются на Binance, я тоже торгую. Давайте, чтобы не затягивать видео, сразу переходим к основному блоку. Итак, давайте настроим наш терминал, но прежде чем это сделать, нам нужно его скачать. Скачать мы его можем на официальном сайте Metascal.io. Для этого нажимаем вот сюда, согласиться и скачиваем. Здесь ничего сложного абсолютно нет. После установки терминала перед вами будет вот такое вот окно, то есть вкладка, открыта новая вкладка. Как видите, у меня их открыто много, но у вас будет, понятное дело, открыта, скорее всего, одна, и на ней ничего не будет. Прежде чем что-то делать, открывать какие-то стаканы, что-то еще, нам нужно быстренько настроить терминал. Я хочу вам напомнить, что каждый терминал настраивает под какую-то свою задачу. Я буду настраивать под свою. В основном я торгую на фьючах Binance, но не фьючерсы сами по себе, а ситуации, которые возникают на спотовых биржах. То есть это плотности, формирование уровней, там отскоки, пробои, ну в общем вот это вот все. То есть я не ищу сотни монет на биржах третьего эшелона, там каких-нибудь алгосов, маркетосов, там, в общем, вот это все мне не интересно. Вот эти все неликвиды, сборы волатильности, сборы спредов, это все мне не интересно. То есть у меня есть конкретная задача, и под эту задачу я буду настраивать свой терминал. Опять же, если вы торгуете неликвиды гейта на 10 баксов, это нет ничего плохого, просто для вас настройка будет другой. Итак, переходим в настройки, то есть первая вкладка это настройки. Делайте все по порядку, то есть то, как я вам сейчас буду показывать, так и делайте, иначе придется возвращаться. Смотрите, видите, у меня открыта только одна биржа фьючерсная, Binance Futures, то есть не биржа, а секция. Все остальное у меня спотовые, да, секции на других биржах. Никаких других больше здесь нет. То есть ни Bybit Futures, ни BitGate Futures, да, то есть это все мне не нужно. Дальше, как это сделать? Нужно добавить подключение. Слева у вас споты, справа фьючи, кроме бита. Здесь вот не поместилось, видимо, у них. Вы можете добавлять их в любом порядке. Почему? Потому что потом их можно будет перемешать. Ну вот, Binance Futures, Binance Spot и так далее. Когда вы их добавили, вы можете вот эти стрелочки зажать левой кнопкой мыши и потянуть. Ну, для чего это делается? Это делается для позиционирования. То есть то, как у вас здесь настроены биржи, в таком порядке слева направо они у вас будут открываться в вашем окне, комбо-окне. У меня первое стоит Binance Futures, потом Binance Spot, а потом уже и все остальное. А для того, чтобы подключить Binance Futures, вам для этого нужны будут API-ключи. Где взять эти API-ключи, я думаю, вы все знаете. Обязательно поставьте галочку Market Data, это снизит ваши пинги примерно в 2 раза. Также по поводу прокси, мы не будем здесь долго задерживаться, просто я скажу о том, что в большинстве случаев прокси вам будет необходимо. А у меня стоит прокси Fastping, но вообще у меня их 2. Да, но вот я использую прокси Fastping. На сайте Fastping есть вся необходимая инструкция, как это все сделать. Она легкая, понятная, в картинках, как в детском саду. Я думаю, все справятся, ни у кого не возникнет с этим проблем. Прежде чем настраивать что-то дальше, нажмите на вот эту шестеренку, не поленитесь. Сразу задайте себе все ваши рабочие объемы.
Если у вас уже открыты какие-то стаканы, то вы можете нажать на вот эти вот стрелочки. Это функция, которая применит эту настройку ко всем остальным стаканам, которые уже открыты. Обязательно выставите серверный стоп-лосс, лимитную заявку. Тип рабочего объема сразу выставляете в долларах, потому что все торгуют в долларах. Заявки в стаканы у меня стоят в коинах, то есть это в лотах. Но я знаю, что большинству удобно торговать, когда стакан настроен в деньгах, поэтому здесь можете поставить USDT. Дальше отображение, размер позиции. У меня в долларах. Вы можете указать также в коинах или в долларах. В общем, смотрите сами, как вам удобно. Здесь настраивайте по своему вкусу. Во вкладке «Стакан» обязательно поставьте автопрокрутку. Это автоцентровка стакана, чтобы вы постоянно на клавишу Shift не нажимали и не центровали стакан. Дальше, здесь есть такая штука, как тип сжатия. Я его не использую, но если вам очень надо, то здесь его также можно настроить. Здесь нужно просто указать тип сжатия в процентах и поставить автосжатие. Я его опять же не использую. Для чего он нужен? Он нужен для того, чтобы стаканы автоматически сжимались в процентном соотношении и не приходилось их дополнительно настраивать вручную. Вот, то есть с этим поиграйтесь, если вам нужно, но мне это не нужно. Дальше, по поводу тиков, здесь ничего не надо настраивать. В общих сжатие 5, сокращать объемы. Все. То есть больше ничего здесь в принципе настраивать не надо. Все остальное здесь уже и так настроено за вас. Хорошо, закрываем. По поводу остальных бирж, здесь мы просто ставим только просмотр. Соответственно, API-ключи никакие не вводим. Остальные биржи нам будут работать без API-ключи, кроме KuCoin. В KuCoin нужно будет зарегистрироваться. И вот здесь у меня для вас есть хорошая новость, ребятки. Для того, чтобы зарегистрироваться в KuCoin, я прошу вас сначала сходить в мой телеграм-канал. Здесь я выложил вот такой пост. Здесь сейчас проходит супер интересная акция, где можно просто фармить от там, ну не от, скажем, ну в среднем $30 в день. Вообще просто на халяву, создав дельта-нейтральную позицию. Либо на самом KuCoin, либо на KuCoin и Binance. То есть это такая арбитражная конструкция, которая сейчас работает. То есть это акция на KuCoin, но мы ее будем использовать в качестве арбитражной конструкции. Вот здесь есть ссылка, по этой ссылке регистрируйтесь, вы еще дополнительно получите 30% на скидку на комиссию. Вот, обязательно изучите этот пост, ссылку на него, опять же, я оставлю в описании. Заходите, тыкайте по этой ссылке, регистрируйтесь. Если даже не хотите участвовать в этой акции, просто создайте API-ключи, это вам ничего не стоит, а мне плюсик зачтется. Все, с KuCoin он без API ключей здесь работать не будет. В любом случае вам они здесь будут нужны. Также пробегаетесь по всем настройкам, выставляете здесь в общих сокращать, а в стакане автопрокрутку. То есть нужно будет по всем пробежаться биржам, по шестеренкам поставить автопрокрутку и сжатие X5. После того, как вы все это дело сделали, переходите сразу в горячие клавиши. Горячие клавиши вы должны настроить сами так, как вам нравится. Или можете просто скопировать мой сет. Дальше. Стакан. Здесь я хочу лишь сделать некоторые акценты. Вот в стакане вот эта клавиша изменения заполненности стакана, она нам очень нужна. Ровно так же, как и нужна клавиша сжатия. Этими двумя клавишами мы будем настраивать все стаканы. Абсолютно все. Дальше. Вот есть такие кнопки, как купить по рынку, продать по рынку, я их снял, для того, чтобы не мискликнуть случайно, я их не использую. Ну и график сами настройте, как вам больше нравится. Если хотите, чтобы у вас сделки отображались на графике в виде флажков, здесь горячая клавиша U по умолчанию, я поставил P. Все, больше ничего не надо. Следующее, прокси. Идете, покупаете Fastpink, если он вам нужен, или любой другой сервис. Дальше отображение. Вот здесь ставьте шрифт такой, какой вам комфортен. Если ноутбук, там поменьше, если там большой монитор, побольше. В общем, все зависит от вашего монитора. Дальше настройки. Здесь очень важный момент, это FPS, да, то есть если у вас, допустим, хороший интернет, ставьте FPS побольше. Но вот у меня интернет в деревне, и я поставил FPS 5 и вообще об этом не страдаю. То есть если у вас слайд-шоу, просто ставьте пятерку и не заморачивайтесь. Дальше, настройки комбо окна. Это очень важная штука, которая нам в будущем очень
сократить кучу геморроя. Во-первых, мы выставляем галочками только те биржи, которые нам нужны. И вот это очередное удобство, за которое я люблю Metascalp. То, что я могу точечно выбрать те биржи, которые мне нужно открывать. Остальные я просто исключаю. То есть, как видите, у меня здесь открыты только, галочки стоят только спотовые биржи, Binance Futures и Bybit Futures. То есть почему стоит Bybit Futures? Потому что иногда так приходится, что на фьюче Binance невозможно отработать ту или иную ситуацию. По многим причинам, в целом не будем в них углубляться. Просто иногда получается так, что нужно отработать ее на фьюче Bybit, поэтому галочка стоит, я его открываю. Дальше открытие происходит в новой вкладке, то есть это в виде вкладки вот так вот происходит. Если поменять на новое окно, он откроется в виде отдельного окна. Мне так не нравится, потому что это напрягает систему лишний раз, и я этого не использую. Также графики. Если вы открываете комбо-окно и укажете, чтобы графики были снизу, а по умолчанию они именно так и есть, он будет под каждым стаканом вам ставить график. Мне это не нравится, потому что все графики я смотрю в скринере, да, то есть у меня есть скринер, в котором я смотрю все графики, то есть у меня здесь все есть, тепловая карта, скринер плотностей, тренд скринер, да, то есть я здесь вижу все, что мне нужно видеть. Мне не нужны эти дополнительные графики под стаканами, зачем, непонятно. Лишняя трата ресурсов только. Поэтому я их убираю, но если они вам нужны, ставьте. Дальше звуковые уведомления. Здесь тоже обязательно поставьте на срабатывание сигнального уровня, потому что он здесь по умолчанию выключен. Дальше тут больше ничего вам и не нужно вовсе. Как мы все это сделали, мы переходим в нашу вкладку, нажимаем на плюсик и нажимаем на стакан. И давайте попробуем посмотреть какую-нибудь монету. Например, монету Power. Для того, чтобы открыть вот этот вот агрегированный стакан или комбо-окно, для этого мы выбираем вот наш Binance и нажимаем вот на вот эту стрелочку. Если нажать просто сюда на тикер, он откроет стакан Binance Futures отдельно. Но нам-то нужно комбо-окно. Все, нажимаем, у нас открывается Power. Сразу название сюда дублируется. Давайте я все настройки сброшу, чтобы они были как, по умолчанию, да, скажем так. И мы с вами попробуем все это дело настроить. Итак, вы увидите примерно это в таком виде. На что стоит обратить внимание? Обратить внимание нужно на то, чтобы вот здесь вот это вот расстояние примерно визуально было где-то в районе 1%. Опять же, все зависит от вашего сетапа, то есть от вашего монитора, от вашего ноутбука, то есть как вы будете использовать. Я примерно так настраиваю. То есть видите, у меня здесь 5 знаков после запятой. Давайте мы сократим до 4 знаков. То есть сожмем стакан в 10 раз. Так, раз, два. Все, вот, это уже приемлемо, видите? То есть стакан я жал в 10 раз. А вот по гейту по умолчанию идет 4 знака после запятой. То есть он точно такой же, как Binance. Дальше переходим к Binx, да? Да, Binx. Давайте попробуем его сжать. Но видите, у нас здесь не проходит никаких сделок. То есть Binx по сути мертвый. Давайте его вообще выключим. Следующее. MEX. Давайте его скукожим. Мы его скукожили, получается, также в 10 раз. И в принципе, да, нормально. То есть в 10 раз тоже нормально, 4 знака после запятой. А вот обратите внимание на Bitgate, сколько там знаков, 6, да? Здесь нам нужно сжать его в очень много раз, примерно в 100 раз. Это мы можем сделать либо нажать сюда в 100 раз, либо использовать горячую клавишу плюсик, там где циферки на клавиатуре 2 раза. Вот так, раз, два, все, мы его сжали тоже до 4 знаков после запятой. То есть мы использовали клавишу H для сжатия. Теперь нам нужно заполнить строку клавишей N. Нажимаю клавишу N и просто кручу колесико вверх, привожу вот примерно к такому виду все стаканы, да, чтобы они были читабельны. И вот обратите внимание, да, то есть почему я выбрал именно эту монету, потому что я ее изначально нашел в скринере. По ней, по битгету, стоит 3 крупных плотности. 2 по миллиону и 600 тысяч. Вот у меня в скринере в агрегированной карте плотностей я их вижу. Да? То есть это график Binance, но плотности показаны на Bitgate. Соответственно, для того, чтобы видеть эти плотности, я, наверное, еще сожму стакан. Вот так вот в 500 раз. Да, вот они, я их вижу. Вот они, эти плотности. Все, я их отмечаю уровнем, ставлю сигнальный уровень. При подходе я буду их торговать. Все, смотрите, мне еще раз не нужны графики, мне не нужны фьючерсы, мне ничего не надо. Мне нужно только спотовые стаканы и Binance Futures, на котором я буду отрабатывать эту
ситуацию. Цена сюда подойдет, я возьму от нее отскок. Ну, это как вариант торговой идеи, то есть, который мы с вами продумываем заранее. Итак, вот и все, да, то есть нет ничего сложного. Быстро все настраивается, быстро все открывается, быстро все как-то меняется. В общем, все вот это вот. Итак, давайте поговорим, почему мне удобен этот терминал. В чем, собственно говоря, здесь польза? Я могу открыть много стаканов сразу, по сути, тех стаканов на тех биржах, которые мне нужны. На других терминалов такой опции нет. Они открывают просто все стаканы разом, с графиками, кони, люди, в общем, все приходится ходить точечно, закрывать. Это долго, это мне не нравится. Дальше, это быстрая настройка объема. Сейчас она есть на всех терминалах, но в Метаскальпе она как-то так реализована, нативно, вот как будто она идеально настроена, понимаете? Колесико 2 раза 3 прокрутил, у тебя стакан настроился. В других терминалах эта функция как-то коряво реализована. Поэтому здесь мне она нравится больше. Дальше, лента читаемая. Она очень читаемая. Вот, например, в Тайгере лента мне не нравится. Здесь лента нравится. Да, она не имеет автопресета, то есть она не настраивается вместе с клавишей N, но она какая-то такая, как так сделано, что она читаема. Поэтому, если нужно именно отсортировать ленту до конкретных тиков, то это тоже можно сделать, но я этого не делаю, потому что с ума сойдешь на каждом стакане их настраивать. Опять же, кто их настраивает? Только тот, кто алгосов торгует. Я алгосов не торгую, поэтому мне это не надо. Также еще единый визуальный стиль, да, то есть нету такого, что стаканы одного стиля, график другого стиля, там это одно таким цветом, тот другим цветом, то есть все как-то так визуально подобрано, все так как-то сделано, то есть да, есть нюансы, которые мне бы хотелось немножко видоизменить, но об этих нюансах я уже написал разработчикам, поэтому я думаю, что скоро это будет реализовано. Также я хочу сказать про принцип настройки. Вы можете настраивать так, как вам удобно, так, как вам нравится. Для меня, то есть для человека, который торгует классический скальпинг, этого вполне достаточно. Мне вот эта красота нафиг не нужна, мне нужен функционал. То есть я быстро настроил, быстро отторговал. То есть я настраиваю не красиво, а под задачу. И вам рекомендую делать то же самое. То есть если вы торгуете нелики, настраивайте под нелики. Если вы торгуете неэффективности или, например, арбитраж между фьючами, настраивайте под фьючи. То есть каждый из вас должен настраивать терминал под свою задачу. И вот представьте, я сейчас буду вам рассказывать про все задачи. У нас тут дня не хватит, чтобы все это дело уложить в один ролик. По поводу отбора инструментов, да, стоит сказать, что в терминале есть встроенный скринер. Выглядит он вот таким вот образом. То есть его здесь можно настроить. У меня здесь он также преднастроен, но на что он настроен? Да? Посмотрите, на что мы можем его настроить. На изменение цены, на изменение сделок. Если где-то будут вырастать какие-то сделки, то он у нас будет их подсвечивать. А дальше это на оборот в деньгах, ну там спред, еще что-то, и можем выбрать какие-то столбцы и отсеять те инструменты, которые не соответствуют этим параметрам. У меня здесь в настройке просто стоит оборот от 50 тысяч за 5 минут. Эта настройка позволяет отсеять все неликвидные инструменты и просто оставить те инструменты, которые сейчас двигаются. Тут только лишь одна эта настройка. При этом я убираю Binance Spot, так как на Binance Spot проходит очень много спотовых инструментов под этот параметр, поэтому я его исключаю, но при этом оставляю Binance Futures. Все, то есть и по остальным биржам, которые мне надо, ставишь галочки. Кстати, конфиг со своими настройками я также оставлю в своем телеграм-канале, ссылку оставлю под этим видео. Но я этим скринером не пользуюсь, потому что, опять же, у меня есть скринер, который WinTrading, который вы все знаете, на него также будет ссылка в описании. Здесь есть агрегированная карта, скринер плотностей, есть разные списки инструментов по тем биржам, которые мне нужны, могу отсеять биржи. Могу не отсеивать, могу выставить оповещения, могу посмотреть то, что сейчас двигается на той бирже, которой мне нужно, да, то есть по любой другой бирже. Могу их как-то поженить, могу что-то исключить. В общем, настройки настолько гибкие и настолько многофункциональные, что с другими скринерами я просто не пользуюсь. Этого скринера мне с головой хватает. Ну и вот опять же, да, то есть это наша монета повар, да, о которой я говорил. То есть я ее открываю, смотрю и могу проанализировать то, как себя вела эта плотность и, соответственно, сразу выстроить определенную торговую идею вокруг нее. Следующая вкладка — это лента уведомлений. Здесь нужно сказать, что если она у вас будет закрыта, то
и потом вы ее откроете, тут не будет отображаться те уведомления, которые сработали. Поэтому у вас она должна быть открыта постоянно, просто сворачивайте ее вот так и все. Watchlist, опять же, я не использую, потому что у меня есть внешний скринер. Да, я знаю, что многие вам скажут такую вещь, что все, что нужно вам, есть в одном терминале. Это не так, это лукавство, потому что скринер нужен по-любому скальперам. Если вы торгуете какие-нибудь нелики, то да, возможно, вам и хватит того скринера, который здесь есть, но мне в нем очень тесно, мне не хватает функционала. Также здесь под эту тему можно притянуть, что прокси вам не нужно, да, вам нужно будет прокси, поверьте моему опыту. Соответственно, прокси вам также придется отдельно докупить. В терминале вроде бы все есть, но все равно вам будет каких-то вещей не хватать, и вам в любом случае придется что-то доподключать. Поэтому не ведитесь на вот эту вот один терминал и больше ничего не надо. Надо будет вам и прокси надо будет, и сервера вам будут нужны какие-нибудь, и скринеры вам будут нужны. В общем, вам все будет нужно, поверьте мне. Теперь давайте поговорим об ошибках новичках в настройке. То есть, что новички, то есть мне же часто пишут и просят: Артем, помоги настроить. Первая ошибка, самая важная, это неправильная настройка заполненности объемов. Либо вы слишком перекручиваете и не видите объемов, либо вы не докручиваете, и вам каждая мелочь кажется большим объемом. Поэтому правильная настройка, проверяйте себя через то, сколько прошло объема в кластере. У меты есть история кластера, большой огромный плюс, поэтому вы можете посмотреть по истории кластера, сколько здесь проходит. Видите, 16 тысяч прошло, а здесь на миллион стоит. Будем разъедать неделю этот объем. Утрировал, сорян. Короче, объем большой, будем разъедать долго. Вот так себя проверили. Следующая ошибка связана с тем, что у вас открываются вот эти вкладки в отдельных окнах, да, но это я вам уже проговорил. Просто в настройках вот здесь вот сразу выставляйте, чтобы она у вас открывалась именно во вкладке. Вот и все, наверное. То есть таких вот прям серьезных ошибок нету. Только вот такие вот по вот этой настройке, потому что терминал сам по себе интуитивно понятен. Если вы досмотрели видео до этого момента, значит вам интересно не просто потыкать кнопки какие-то и понастраивать терминал, но вы хотите выстроить действительно рабочую систему. Запомните простую мысль. Сам по себе терминал не дает вам преимущества. Преимущество дает то, как вы его понимаете и под какую задачу настраиваете. Не гонитесь за секретными фильтрами, волшебными алгоритмами и чужими шаблонами. Гораздо сильнее это то, как вы видите рынок. Читаете ликвидность и сами принимаете решения. Сделайте себе удобное рабочее место. Откройте стаканы, понаблюдайте и начните замечать поведение объема, то есть то, как цена на него реагирует. И рынок станет гораздо приятней и понятней. Если хотите глубже разобраться в торговле от плотностей или от участника, посмотрите мое предыдущее видео. Но если вам этого будет мало, вы можете присоединиться к нашей рабочей группе Boosty. Это отдельный телеграм-чат, в котором мы сидим, общаемся, скидываем и обмениваемся сетапами, торгуем в режиме лайв, то есть через Zoom, а также по пятницам проводим закрытые семинары. Хочу сразу предупредить, если вы не разделяете мой торговый подход, то в этой группе вам будет скучно. Если вам понравилось это видео, поставьте ему лайк, напишите какой-нибудь комментарий, возможно вы с чем-то не согласны. Подпишитесь на канал, а мы с вами увидимся в следующих роликах. Пока.